данной задаче про проводимость электронного газа нам нужно записать середическую уравнение на разумеется, не должны записать... Интеграл кухновений. Значит, но э, здесь в данной задаче предполагается, что мы вот этот вот интеграл кухновений заменяем на электрическую линию. Ну, естественно, все это другое. Видно там. Но, конечно, в правой части будет будут такие. Мы предполагаем, что у нас функция f, она приближенно совпадает с равновесным распределением. То есть мы записываем, что функция распределения f, она у нас складывается из равновесного распределения и из уполной поправки к этому равновесному распределению. Вот теперь представляем, что мы решаем задачу управления или полного Значит, это означает, что ДС пут примерно равняется ДСУ Д. Ну а когда рассматривается стационарный супроций руководимости, то у нас естественно равновесное распределение, оно.

вот. Ну, теперь я отметим, что когда решается уравнение с настоящим интегралом столкновений, то в данном интеграл столкновений обычно записывается в мире движения, значит, ну, соответственно, пишется, что это интеграл столкнение, но есть резонным интегралом столкновений. Значит, но ну, в данном конкретном данном конкретном интеграл то, да, и, то будет умножение на единицу Далее, электроны у нас находятся в электрическом поле. Значит, если мы электрическое поле направляем в поле оси Z, вот оно у нас направляется вдоль оси Z, то тогда электрон будет стремиться двигаться вниз. Поэтому потенциальная энергия это произведение величины заряда электрона на напряженность электрического поля и на свете. То есть, что у нас здесь остается? Значит, э, левая часть данного уравнения, это заряд электрона на напряженность электрического поля. Значит, умножается на 2 из 2 равняется L минус первой степени, <соспитованные> Значит, тогда отсюда мы находим, что F равняется L минус первый умножить на за электронного напряжения поля на t f двойку Значит, и отмечаем, что э, в данной модели мы считаем, что оператор минус первой степени это оператор умножения на число минус тау. Значит, и теперь, наконец, мы записываем выражение для плотности электрического тока. Ну, по-другому, плотность электрического тока – это плотность потока электрического заряда. Минус e на интеграл dp, то есть на n на f. F большое это F нулевое плюс F маленькое. Мы вот сюда подставляем как раз F нулевое плюс F маленькое. И учитываем тот факт, что в равновесии у нас никакого потока частиц нет. Поэтому первое слагаемое при интегрировании будет обращаться в. Ль. Ну и теперь мы э, э, вместо вот этого выражения для F, тут еще можно заметить, что перед будильным слагаемым стоял ознакнулись, так поэтому здесь будет уже знак. Значит, вместо выражения для F подставляем. То, что мы там в цифре. Интеграл на ⁇ m, умножить на ⁇ Д ⁇ умножить на ⁇ d, умножить на ⁇ d, умножить на ⁇ d, умножить на ⁇ Теперь следующая идея заключается в том, чтобы все множители вынести за знак интеграла значит плотность потока электрического заряда e в квадрате умножить на dS и на dS делить на m, а в самом интеграле провести интегрирование по частям, то есть там будет дифференциал dP, интегрируем dPz у dPz. Здесь мы проводим интегрирование по частям. После чего замечаем, что вот это производная равна единице. Ну а если мы проинтегрируем функцию распределения по импульсам, то у нас как раз получается концентрация частиц. Приходим к выводу, что э, действительно плотность электрического тока пропорциональна напряженности электрического поля, и при этом проводимость проводимость. Это коэффициент пропорциональности между плотностью электрического тока и напряженностью поля, То есть е e в квадрате умножить на 100 на Э, разделить на r. Ну вот это мы сосчитали проводимость для электронного газа. Причем обращаю внимание, что, что вот этот вот ответ, он как для классического, так и для квантового электронного газа.